本天地成功了，这就是斗帝的力量吗？Уровень Доу-Ди — это истинная вершина силы на континенте Доу-Ци. Однако последние тысячи лет они не появлялись, поэтому эксперты уровня Святого 9 звезд по праву стали сильнейшими. Знаете ли вы, кем были 5 пиковых Доушен 1000 лет назад и насколько разными оказались их финальные судьбы? Как всем известно, на огромном континенте Доу-Ци, с тех пор как последний Доу-Ди, древний бог Туоше, таинственно исчез, больше никто так и не смог прорваться в царство Доу-Ди. Причина в том, что континент Доу-Ци утратил ключевую изначальную Ци, из-за чего стало невозможно достичь уровня Доу-Ди. Бесчисленные эксперты оказались навсегда застрявшими на уровне пикового Доушен, не имея возможности сделать последний шаг. Среди них самыми известными стали 5 девятизвездных пиковых Доушен древней эпохи. Так кем были эти 5 сильнейших? Первый – Сяо Сюань. Сяо Сюань был главой клана Сяо 1000 лет назад. В молодости он являлся несравненным гением культивации. Всего за несколько сотен лет он поднял свою силу до уровня девятизвездного пикового Доушен. Даже глава клана Хунь, Хунь Тяньди, в то время не мог сравниться с ним. И не только это, боевая мощь Сяо Сюаня была поистине ужасающей. Даже не практикуя технику сжигания, как Сяо Янь, он полагался исключительно на свою абсолютную силу и смог контролировать 3 вида небесного пламени. Обычно даже поглощение 2 небесных пламен приводит к самоуничтожению культиватора, но Сяо Сюань сумел поглотить и подчинить 3 чрезвычайно мощных небесных пламени. Более того, именно он создал технику метаморфозы пламени, или, как в оригинале, 3 таинственных преобразования небесного пламени. Можно сказать, что в ту эпоху именно Сяо Сюань обладал наибольшими шансами достичь уровня Доу-Ди. Финальная судьба. К сожалению, континент Доу-Ци уже не обладал изначальной Ци. Когда он попытался прорваться в царство Доу-Ди, на него устроил засаду клан Хунь во главе с Хунь Тяньди. Чтобы защитить свой клан, Сяо Сюань выбрал самоуничтожение в небесной гробнице и в итоге трагически пал. 2. Предок Фэнь-Янь. Пламя, осветившее эпоху, но исчезнувшее в тайне. Предок Фэнь-Янь был хорошим другом Сяо Сюаня и основателем долины горящего пламени. Эта фракция, когда-то прославленная своим высшим мастерством в управлении огнем и алхимии. Он происходил из обычного происхождения, без могущественной родословной, без таланта, бросающего вызов небесам, как у 8 древних кланов. Но благодаря железной воле и решимости, способной сжечь собственную кровь, он шаг за шагом поднялся на вершину, став девятизвездным пиковым Доушен, уровнем, о котором бесчисленные эксперты могли лишь мечтать. Однако то, что по-настоящему выделяло предков Инь-Яня, была не только сила, но и верность и праведность. Он и Сяо Сюань были побратимами, связанными жизнью и смертью. Они сражались плечом к плечу, пережили бесчисленные смертельные кризисы, прикрывая друг друга от самых опасных атак. В эпоху заговоров, предательств и борьбы могущественных кланов такая нерушимая связь была ценнее любого таланта. Именно из-за этого абсолютного доверия Сяо Сюань лично передал ему созданную им технику 3 таинственных преобразования небесного пламени. Это была не просто передача техники, это была надежда, что долина горящего пламени станет огнем, который продолжит освещать континент в эпоху хаоса. Но судьба часто жестока даже к сильнейшим. С того момента, как Сяо Сюань пал и оказался в небесной гробнице, предок Фэнь-Янь также исчез из мира, словно потухшее пламя. Никто не знал, куда он делся, никто не знал, жив он или мертв. Не осталось ни тела, ни реликвии, ни даже осколка души. Он исчез. Настолько чисто, что это пугало. С этого момента долина пылающего пламени, некогда процветавшая благодаря святому 9 звезд, начала приходить в упадок. Без направляющего пламени вся фракция постепенно угасала, оставив после себя тысячелетнюю загадку без ответа. 3. Основатель башни Пилюль – величайший алхимик, погибший в пламени собственного котла. В долгой истории континента Доу-Ци башня Пилюль всегда считалась священным местом алхимиков, а над всеми эпохами возвышался ее основатель – тот, кто заложил основу всей алхимической системы континента.
Его сила не уступала ни одному высшему эксперту. Девятизвездный пиковый Доу Шен, носивший титул «Первый пилюльный Ди всех времен», единственный, кого называли величайшим алхимиком в истории. Но чем больше гений, тем сильнее желание прорвать границы. Основатель башни пилюль не хотел вечно оставаться на вершине уровня Доу Шен. Он стремился превзойти пределы неба и земли, создать пилюлю 9-го ранга золотого уровня или даже божественную пилюлю уровня Ди, способную изменить судьбу мира. Но чем выше поднимается путь алхимии, тем страшнее становится пламя. В своей последней попытке он сжег свою душу, жизненную силу и даже оставшуюся продолжительность жизни. Котел вспыхнул ослепительным светом, и затем все погасло. Раздался финальный взрыв, и основатель башни пилюль погиб на самой вершине, к которой стремился всю жизнь. Ирония в том, что созданная им пилюля не была пилюлей уровня Ди, а лишь пилюлей 9-го ранга таинственного уровня. Судьба, оплаканная на протяжении 1000 лет. Но великий алхимик оставил после себя последнее чудо. С последним остатком сознания он слился с этой пилюлей. Таинственная пилюля 9-го ранга вобрала силу неба и земли, претерпела редкую мутацию и в итоге превратилась в живое существо. Человек, рожденный силой шестизвездного Доу Шен. Это существо никто иной, как нынешний глава Малой башни пилюль, известный как предок башни пилюль. Одна жизнь, обмененная на новое существование. Живая легенда, оставленная будущим поколениям. Так основатель башни пилюль покинул этот мир. Тихо, но оставив после себя вечную легенду. 4. Хунь Тяньди, тысячелетняя тьма, единственный, кто пересек границу и стал Доу Ди. Если Сяо Сюань был светом той эпохи, то Хунь Тяньди был тьмой, полностью ее затмившей. Будучи главой клана Хунь, он был одним из сильнейших экспертов своего времени, стоя на одном уровне с Сяо Сюанем, девятизвездный пиковый Доу Шен. Но в отличие от клана Сяо, ценившего верность и праведность, Хунь Тяньди был тем, кто ради цели пожертвует всем, даже своими соплеменниками, даже моралью, даже всем континентом. Ради становления Доу Ди он использовал любые методы. Он приказал пожирающему пустоту пламени творить ужасные вещи. Он тайно устранял всех, кто проявлял признаки попытки прорваться в Доу Ди, чтобы высший трон принадлежал только ему. Даже смерть Сяо Сюаня несла отпечаток его замыслов. Но даже столь жестокий эксперт заплатил цену. В той битве 1000 лет назад он был тяжело ранен Сяо Сюанем, из-за чего был вынужден уйти в уединение на 1000 лет. Не ради исцеления, а ради подготовки господства. За это тысячелетие тьмы он создал Зал душ, организацию по захвату душ. Он внедрил шпионов во все 8 древних кланов. Он тайно подготовил бесчисленные формации, запретные техники и планы, охватывающие эпохи от древности до времени Сяо Яня. Десятки фракций центральных равнин он использовал как фигуры на шахматной доске. И в конце все условия сошлись. Но небеса справедливы в своей жестокости. В тот момент, когда он достиг вершины, Сяо Янь стал ему главным соперником. 5. Гу Юань, могущественный глава клана, чье сердце было полно колебаний. Гу Юань, глава клана Гу древней эпохи, стоял на вершине силы, девятизвездный пиковый Доу Шен, всего в шаге от границы Доу Ди. Хотя его талант не мог полностью сравниться с Сяо Сюанем и Хунь Тяньди, сам факт достижения такого уровня доказывал, что его сила была огромной. Но сила не всегда сопровождается решимостью. Гу Юань был человеком, способным изменить эпоху, но не обладавшим решимостью действительно ее изменить. Во время событий Небесной Гробницы, если бы он полностью поддержал Сяо Сюаня, если бы открыто выступил против клана Хунь с самого начала, история 8 древних кланов могла бы пойти совершенно иначе. Клан Гу, возможно, никогда не оказался бы на грани уничтожения. На протяжении 1000 лет, пока Хунь Тяньди находился в уединении, а континент дрожал под ростом Зала душ, Гу Юань лишь наблюдал со стороны. Он не действовал, он не предотвращал и даже не сопротивлялся. Эта нерешительность фактически дала клану Хунь возможность постепенно поглощать силу континента. Когда клан Гу наконец осознал настоящую угрозу, было уже слишком поздно. Однако судьба Гу Юаня не была лишь цепью сожалений. У него оказалось неожиданное благословение – зять по имени Сяо Янь, который впоследствии стал защитником всего континента. Хотя вышеперечисленные самые известные, в древнюю эпоху существовало еще множество пиковых святых, таких как Джу Кунь, драконий император племени древнего пустотного дракона,
Хуан Цюань, или Святой Желтых Источников, который оставил свое наследие в племени глубинных питонов, Святой Очищающего Лотоса, прежний хозяин этого небесного пламени. Все они были вершинами силы, способными потрясти целую эпоху. Но, к сожалению, они жили во времена, когда изначальные отцы континента уже иссякло. Каким бы ни был их талант, каким бы ни было их накопление силы, они не могли преодолеть последнюю границу и стать Доуди. Они были богами, стоящими перед вратами небес, но так и не получили права войти. А что вы думаете о судьбе этих персонажей? Напишите в комментариях. Большое спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк и всем пока.